Когда... Когда мужик должен защищать женщину от всяких врагов или должен ей помогать. Когда все вместе дяди собираются, это называется мужество. М Мышцы. Это когда мальчики женятся. Это когда помогает всем детям. Это когда кто-то Мальчик занимается спортом, стают сильными. Могу если что-то сделать, как-то все очень страшно. Это когда мальчики храбрые, здоровые, не болеют, красивые, мудрые. Мужик. Мужество это которое заменится. Зини... Или невеста. И они занятся на свадьбе. Маша, ты знаешь, что это такое мужество, считаешь, что это? Я думаю, шот, что это шутка. Это мужество. мужество. Да, я, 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 я. это помню. свадьба. Потом это рисливать, да. дают, дают платья. Это кому кольцо дали. Да. потом да. приходят гости на свадьбу, кольца дарят, да. И и все дают, и платочка, и сюда. Да. А, да. А, а папа одевается в черный. И, Они и могут и, и а Может быть белый бесседа. Белый бесседа. Вот это когда у людей болит когда-то или живот, или у людей когда-то что-то другое болит, или по носу людей. Но надо в аптеку идти, и покупать таблетки кому-то, кто есть дома здоровый. Делаю тукоды. Унитет это когда ты болеешь и когда микробы залазят в твой организм и на, нач, начнет поедать. Поэтому нужно все овощи, фрукты, всякие полезные соки пить. А и я болею. Еще... Да, это болезнь, которая делает людей очень злыми. Это то, что защищает от микробов организм. Умникет. это Такой организм, что на животике. Он не пускает микробы в живот. Это я великанство. Это то, что переваривает пищу. А еще она полезная для здоровья. Это когда ты а, а, здоровый. Да, и когда... Или ты маленький. Как... Что это такое? Спокойники это как... Кто на войне умер, они подходят к... Мои и хвалят, и хвалят. Хвалили хвалили и хвалят, что они сделали для нас. И хвалят, и, и, и хвалят потому, потому, потому что солдатов убили, и урожай туда святый. Поклонник – это когда кто-то делает правду когда очень-очень далеко ездишь. Это который тебе дарит цветы, а потом это не жених. А жених другой, это который свадьба. А поклонник это коллега твой, который тебе дарит цветы. Поклонник. Это когда ты вот так делают. Чего то Поклон. Вот, а все... я. делать это? Поклон? поклон. Когда люди кланяются, например, церкви.